Каждый день ругаются пьяные люди, каждый день ругаются пьяные люди, каждый день ругаются пьяные люди. Ты не поверишь, но в этом и смысл жизни. Каждый день ругаются пьяные люди, каждый день ругаются пьяные люди. Ты не поверишь в этом их смысл, ты не поверишь в этом их жизни. Я стал сумасшедшим на немного. Каждый день ругаются эта свора. Это очень древняя наждачка. Очень древняя. Очень древняя. Очень древняя наждачка у меня, 2012 года где-то так. Это очень давно, очень давно. И пора делать что-то с этим, пора. Что же здесь нарисовать? Я не знаю как. Я разучился. Стал я ничтожеством. Сейчас меня депрессия охватит, будет больно.
Будет боль от депрессии страшная. Боль. Как прорисовать башню Ксардоса по-нормальному? Чтобы это не выглядело так позорно. Но это выглядит позорно. Башню Ксардоса попробую нарисовать. Попробую прорисовать. Как смогу. Как смогу. Очень фигово. Вышла она. Очень хреново. Нет слов у меня. И у вас тоже нету слов. Что случилось со мной? Что со мной случилось? Что со мной случилось? Какой-то кактус. Вместо башни Ксардоса лишь кактус абстрактный. Вместо башни Ксардоса. Вообще, что такое? Я хотел другой мелок. Мельницу хочу я нарисовать. Получается какая-то дрянь у меня. Со мной не так. Какой-то общественный туалет получился, а не башня, а не мельница. Что с тобой не так? Что с тобой не так, Александр Ленин? Что с тобой не так, братан? Ты скажи. Я тебе скажу, что со мной не так. 3 года я не живу. 3 года я словно тень брожу, словно тень. Никому не нужный. Словно тень. Никому не нужны, словно тень. Никому не нужны, словно тень. От меня шарахаются люди. Я так одинок. И мне так грустно, что все так сложилось. Пытаюсь, как могу, выходит один стрём.
Здесь взять коричневый мелок. Это должен знать я. Сам разобраться, сделать нормальную мельницу и сделать нормальную мельницу. Не получается сделать нормальную мельницу. Санина выходит у меня какая-то. Вот и стал я никем. Вы увидели, что я не умею рисовать. Вы увидели, что я не умею рисовать. Это что, елка что ли такая? Что это за дичь? Нихрена я не умею, черт возьми, рисовать. Херня, какая-то херня, вместо деревьев какая-то херня. Это что, деревья? Не позорь меня. Что за деревья? Не позорь меня, Саня Алёня. Как ты скатился?
такое, Саня? Как ты скатился? Как ты стал таким? Это просто фейл. Какая-то херня. Где же домик Лабарта, Саня? Где? Вот он. На краю у моря он стоит. Домик на краю у моря стоит. Никому он не нужен давно. Скажи мне, как художнику ты, умеешь рисовать ли ты? Хуйло. Нет. Не умею я рисовать. Я думаю, я умею думать о суициде, но никого не призываю. Это мои личные мысли. Понимаешь, мудачок? Понимаю. Ты, Саня, деградант. Никто не любит тебя. Да, это так. Я деградант. Не любит никто меня. Никто не любит, да. Это параметр, показатель деграданства. Ты прав. Во всем ты прав. А кое в чем. Ты можешь ошибаться. I'm so alone. I'm so alone. I'm so alone. Yeah. I'm so alone. I'm so alone. I'm so alone. Господи, не получается ничего. Башня Ксардоса какой-то кошмар. Я разучился просто ее рисовать, я ее много раз рисовал и разучился. Кто ты по жизни? Я неудачник. Забери у меня транквилизатор бесплатно, просто так.
Любви, я не знаю. Уже 3 года как. Потому что никто не любит меня здесь и в России вообще. А больше нигде я не был. За пределами России я не был, друган. И мне там не оказаться никак. Может, я заболею коронавирусом, как отцовский брат. Как отцовский брат. Бедный брат. Черт возьми. Спаси его душу, Господь. Он был добрым человеком. Жаль, что он умер. Умирает. Жаль. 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 Хороший человек. Умирает. Чертов коронавирус. Коронавирус. А я рисовать разучился. И коронавирус в этом виноват ли? Едва ли. Просто я бездарь по жизни. Каким я родился? Сказала мне моя мама, так сказала мне моя бабушка, так сказал мне мой отец, они знают обо мне, что мне пиздец, по жизни не пиздец. Так, попробую здесь нарисовать. Тоже водяную мельницу. Грубую, но водяную мельницу. Никому не нужен по жизни художник. Горе-художник Саня Алёнин. Саня, зачем ты живешь, Алёнин? Саня, зачем ты живешь, Алёнин? Что это ты нарисовал? Что это за хуйня, Саня? Что это за хуйня? Скажи ко мне, друг. Это полная хуйня. Не спорю с тобой. Я ничего не умею и не знаю. Даже не буду подписывать это, чтоб не позориться. Даже не буду подписывать, чтоб не позориться. Все здесь хреново. И мне так грустно, потому что я бездарность. Я это чувствую, и все ты это чувствуешь, и он это чувствует. И все мы это чувствуем, да, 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 да. Хватит издеваться над
Бедная наждачка. Подписать хотелось бы бездарь, но негде. Все, короче. Пойду по моему. Чем нет любви у меня, не умею соблазнять, не умею говорить. И вообще в обществе я полная дрянь. Что это за хрень? Хотя бы вот так сделать, уже было бы что-то. Полная дичь. Извините, что так плохо вышло, ребята. Да еще и неровно держалась.